Есть люди, которые советуют, есть люди, которые критикуют, а есть люди, которые делают. И мне кажется, тут мы с ОВГ на одной волне. На самом деле сейчас для Украины стоит острый вопрос людей, которые уезжают отсюда. Мы же решили остаться и строить здесь то, что нам нравится и к чему лежит душа. Поэтому... Осенью еще мы втроем, я Юрченко Тарас и Максим Трач организовались. Осенью я по друзьям обзвонил, кто готов участвовать. Потом начали подключаться одни, вторые, третьи люди, и в итоге это вылилось к тому, что к нам уже обратились два тренера, которые хотели участвовать в этом проекте. Мы с 59-м училищем договорились о стадионе который нам предоставляют, он сейчас, конечно, в плачевном состоянии, но мы шаг за шагом его приведем в порядок. И вот такой вот спортивный клуб «Карачуны» для спортивного района, это, мне кажется, сейчас то, что нужно. У нас план до конца года найти команду 300 спартанцев-карачуновцев, которые будут 100 гривен жертвовать на развитие этого клуба в месяц. На данный момент таких спартанцев 35. И я вам честно скажу: из них карачуновцев, человек 7. А так нам переводят деньги и со Львова, из Киева, из Житомира абсолютно разные города. Они просто проникли с идеей Обедание ответственных громадян. У нас Тарас Юрченко с ними держит контакт, они очень сильно помогли. Собственно, очень много из того, что вы видите в кадре, это было приобретено на деньги. Объединение Ведповедальных Громадян. Местные жители и также ребята, которые раньше играли в футбол, Максим Трач, Никита Матухну, они обратились к Объединению Ведповедальных Громадян, чтобы помочь им провести турнир. Я, я тоже в свое время играл в футбол, играл за Республиканское Высшее Училище Физической Культуры, и поэтому для меня футбол это достаточно такой, но ну, любимый вид спорта. И хотелось бы, чтобы все-таки надоело, когда большинство детей сейчас сидят по домам с телефонами в компьютерах. А я, я думаю, что благодаря таким мероприятия, мы увидим больше детей на улице, которые будут более здоровые. сейчас мы практически стали номинантами на европейскую столицу спорта 2023. Но пока один из самых больших районов Карачуны непосредственно мы видим в каком тут состоянии все. И, конечно, ну, я думаю, что это ну, мы, мы, понимаем, что это коммунальная власть. То есть это должны заниматься мэр города этим, но так как у нас на это практически не выделяются деньги, мы видим и это плачевное состояние, которое сейчас. Дорого место. Просто дорого. Это, во-первых, же мой район, во-вторых, это родной стадион. Как бы оно, он стоит, ну, как минимум с 98 -го года, ничего на нем не происходит. Ребята очень, очень хотели здесь какую-то секцию, потому как у нас ближайшая секция это на Данцевке. Потом есть Горняк, но это очень далеко. То есть наши ребята либо и тратят время, ездят на трамвайчиках, мамы их боятся отпускать некоторых, они поэтому пропускают тренировки. Нами было решено, но это раз у Никиты, мы решили, давай откроем для детей, пусть дети занимаются, набираться здоровья лучше, чем они будут сидеть за компьютером, как минимум. Хотим здесь сделать искусственные поля, чтобы были дети занимались и волейбол, и баскетбол, отдельно футбольное искусственное поле. Какой-то сделаем, может быть, дорожку препятствий для допризывных подготовка юнакиев, канатной дороги, там все, ну, есть как бы здесь, где разгуляться. То есть потихоньку будем восстанавливать инфраструктуру именно самого стадиона всего. Но мы очень ждали, что у нас появится футбол. Ну, начнем с того, что на субботнике я тоже принимала участие, мы, мы здесь убирали, вот, и мы очень ждали, хотели и очень благодарны, что организаторам, что у нас появится футбол, мы хотим играть. Ребенок хочет, ну я хочу. Уже играл. Как ваша команда называлась? Вулкан? Вулкан. Молодцы, ребята, что это все сделали, организовали, мы очень благодарны. Спасибо. Я с команды 300 Спартанцев. Так много команд. Редко такое бывает, особенно на Карачинах. Ну, почаще чтобы было такое. Только побольше людей. Да. И хотелось, чтобы было по годам, играли. Взрослые взрослые, маленькие дети с маленькими. Ну, да. в каждом районе должно такое быть.